как из самой обычной неудобной линейной двухкомнатной квартиры с массой проблем получить вот такое вот комфортное жилье. Перечислим проблемы. У нас отсутствуют грязные зоны и весь поток проходит через прихожую. Раздельный маленький санузел, кухня небольшая. Но как же здесь разместить семью с двумя родителями и одним ребенком? По закону мы имеем право перенести кухню с электроплитой на площадь коридора. Бывшая кухня становится у нас кабинетом, и она же детская. Санузел мы объединяем. За счет ниши для шкафа выделяем грязную зону. Вуаля! Красивая, удобная, современная квартира готова. Но здесь есть маленький секрет. Чтобы наша кухня исправно работала, нам необходим маленький помощник – сантехнический насос. Хочешь узнать больше? Переходи в мой канал «Планировка плюс».